Да. Привет. Район у нас был Салоновский. Вот, вот так получилось, что вот, когда вот эта вся Делали, заваруха началась, все. Мы, вот так получилось. Туда ту мы туда ходили, там же ж районный центр у нас, больница там была. Заболел? А тебе надо везти километров 70. пока Витя, туда тебе довезут, а ты кочурился а а не... уже. Понимаешь, у меня дети на той стороне. А я вот на этой стороне. Как я у гости схожу к сыну или к дочери? Как? Я же говорю, мост. От... Поставьте мостик, поставьте пост. И больше ничего. Везу человека больного. Что случилось? А так и так, у больницу. Ага, вперед, езжай, везите его, пока живой, пока довезете. А то ж можете и не довезти. У нас уже случаи такие были. Человека довезли до райгородки. А еще километров 40 надо человека вести до той больницы. Другой же ж нема больницы. А его везли, довезли до Райгородки, а он и умер. А уже не надо везти ее, везите ее домой уже. Хай ему ямку копают. Потому что живут там родители наши. Моя мама живет 84 года. Я ее не могу проведать. Там мой родный брат живет. мои племянники живут все. Моя дочка родная, дочка родная, живет в Луганске закончила э, два института там, работает там, понимаете, и я не могу к ней попасть. Поэтому мне нужен мост, хотя бы ей помидоры или огурец отвезти. Я работаю на огороде, чтобы отвезти ей кусочек чего-то. И она меня не видит уже два года. И мама моя, 84 года, мне же надо за ней ухаживать. Справа в тому, що це все рішається на, на рівні командування, це, звичайно, з руководством військ, тому що вони мають робити переход, паспортний контроль, це в першу чергу їх прирігатива. А ми так, ми військові, ми захищаємо. Ну, Але наскільки це безпечно було б для людей зараз? Ну, в принципе, обеспечено что не. Меня окружили местные жители, спрашивали, да, когда откроют мост, когда откроют мост. Я им объясняю, что здесь ну, тут неважная ситуация, вот, оперативная обстановка. Говорю, что это не блокпост, это опорный пункт. Говорю, здесь в любой момент может начаться бой. Говорю, идти вам сюда, говорю, там это абсолютный риск для вашего для вашей жизни. Они кричат, что нет, мы на свой страх и риск готовы пройти, прорваться. У нас там дети, у нас там еще вот там больницы, работы, пятая, десятая. У нас вот это самая большая проблема. Если бы этот мост нам открыли, вот, было бы хорошо. Движение было. Мы не говорим, что там, там те живут или не те. Нам интересно это. Нам интересно, чтобы дали движение, чтобы двигались люди. Туда поехал. Поехал сына проведал, дочерю проведал. Моя дочь приехала, отца проведала. Или деда проведал. А это все перекрыли. -то. Ни туда нельзя, ни оттуда нельзя.